Итак, друзья, я Александр Чайка, приветствую вас. Продолжаю производить звукозапись нового колокольного инструмента. Это Успенский храм в городе Орле. Сейчас прозвучит уже вторая часть этой колокольной симфонии. Это такая, в общем-то, наполовину чистая импровизация, наполовину уже некие изобретенные мною из заготовки, которые самостоятельно являются в моем теле. Я их уже не контролирую, а так вот просто самостоятельно все звучит. Вот. Мне самому очень интересно записывать этот звук. В предыдущих всех моих репортажах в этом плейлисте, которые вы можете просмотреть с самого начала, я там очень подробно описал вот все колокола, которые звучат. Ну, и сегодня я просто наслаждаюсь уже звучанием. Буду дальше записывать колокольную симфонию. Всего доброго. До встречи с вами на новых объектах колокольных пространств. Новых объектах колокольных пространств.
вот я бы считал необходимо уже закончить на этом аккорде. Это была импровизация в день Георгия Победоносца, пятница Светлой Седмицы. Чудесный сегодня прохладненький солнечный денек. Все замечательно получилось. Мне кажется, эти колокола имеют большой потенциал вообще для своего раскрытия. То есть звук у них, конечно, достаточно богатый, и еще придется долго вслушиваться и расшифровывать вот те моменты, которые потом могут войти как уже незыблемые кристаллические оформленные формулы звона этого места в городе Орле, Святого Успенского монастыря. Вот. Да будет ему процветание и милость Божия. Всего доброго, друзья. До следующих встреч.